ТВ працює в прямому ефірі. Вітаю вас з нами сьогодні в нашій студії Вікторія Євлєва, російська фотожурналістка, фотохудожниця. З Вікторією я познайомився ще влітку цього року, коли вона активно вивозила людей з зони бойових дій, причому з окупованих територій. Саме цим зараз Вікторія займається і досі і щойно повернулася з Луганська. Та я не помилився, я не обмовився саме з Луганська, з окупованої території, а звідки Вікторія вивезла сім'ю зараз. Так? А, Виктория, что сейчас в Луганске вообще? Вот, вот как город живет? Во-первых, можно, Дима, я вас поправлю. Мы давно знакомы, но я бы хотела сказать, что я никак не выступаю в роли журналиста. Я волонтер. Волонтер. И это да, очень важно, да, да, да. да? Я не занимаюсь там профессиональной деятельностью. Я что-то снимаю для своих волонтерских отчетов. Но я, я туда еду как волонтер. Именно, да. Но я так и сказал, что вы вывозите да, людей. у меня не бывает никаких журналистских курсов с собой там. да. То есть моя профессия не имеет к этому никакого отношения. У вас разве что есть российский паспорт, да? У меня есть российский паспорт, но он есть у очень многих журналистов, и это тоже ничего не значит. А? А... Но это значит то, что вы можете более-менее свободно находиться на оккупированных территориях в Луганске? Ну, в каких-то пределах, да. Мне хотелось бы в это верить. А я... вот эти пределы, они какие? Что а, вам это... это я не знаю. Это как бы Господь Бог их устанавливает, или кто-то еще, какие-то силы, не знаю. Но я считаю, что если я занимаюсь гуманитарной деятельностью, помогаю мирным жителям, которые там живут, то ну, какие могут быть ко мне претензии? Но мне проблемы какие-то возникают? Пока нет никаких. Пока нет, нет Пока ничего, У вас по обе стороны, и ничего, украинская, да. и... Вражеская, можно я так скажу? Я не знаю, вы выбираете да. выражение, да. Для меня везде люди. Я думаю, что везде стоят люди, и с ними можно разговаривать и нужно разговаривать. И мы, наверное, об этом сейчас будем говорить. Да, именно, да. да. Скажите, как живет сейчас Луганск? Вы буквально вчера еще были в Луганске? А, да, я думаю, что Луганск живет, знаете, больше всего, пожалуй, к сожалению, в таком бытовом уродстве. Вот я чем больше бываю там, тем больше я это вижу. А, ненормально, когда в городе огромное количество камуфлированных людей. На чьей бы стороне они не были, вообще вот, если отойти от политики, да, ненормально город, в котором повсюду люди в камуфляже ненормально город, по которому ездит военная бронетехника из него уходит бытовая красота ненормально город, в котором стоят разрушенные здания ведь а, ты эту бытовую красоту не каждый может это описать но каждый ее так или иначе чувствует а когда она уходит из из жизни то остается какой-то вакуум, который заполняется я не знаю чем-то черным асфальтом каким-то черным да и вот и вот это очень страшно это если так сказать, так сказать, в общем. Да? А ну вот э, что сейчас насколько спокойно в городе э, обстреливается ли город? Дима, вот сейчас спокойно, а через 15 минут неспокойно, да. Где-то стреляют, где-то не стреляют, где-то грохочет, где-то не грохочет. Это же еще зависит и от уровня личного страха, да. Мне будет страшно, а вам будет не страшно. Или наоборот, когда уже рядом грохочет. Вот, вот это все совершенно непредсказуемо. Ненормально, когда вообще грохочет оно не должно грохотать в городе, в котором живут люди. Вот мне в этом смысле очень нравятся там, древние века, когда выходили в поле, Пересветы, а слябика и дрались. А народ сидел у себя там в землянках. Один вот. на один, да. Да, вот, ну хорошо, не один 10 тысяч на 10, 10 тысяч. тысяч. Ну, вы ездите в поле, и там вы метельте друг друга, оставьте э, людей в покое. Мне бы хотелось говорить именно вот о тех людях, которых как-то нужно оставить в покое или которым как-то нужно э, помогать. Виктория, потому, и вот, вот беженцы давайте называть так этих людей, которые переселенцы. Ну, переселенцы, да, да хорошо переселенцы. А, то, то есть до сих пор люди а, пытаются выехать э, из города? Я думаю, что сейчас уже мало кто пытается, потому что с момента введения пропусков это стало физически невозможно, потому что созданы такие условия для получения этого пропуска, что люди, находящиеся внутри, совсем внутри, ну, скажем, на территории Луганской области, которая не под контроль на Украине. Uh, у них нет возможности этого сделать. Вот я, я прошла по этому пути. Значит, для того, чтобы получить пропуск, ты должен, а, поехать на блокпост. Согласитесь, что это увеличивает опасность. Просто обычную физическую опасность, потому что блокпост – это самый лакомый кусок для любой из воюющих сторон. Значит, сначала ты едешь на блокпост. Там ты оставляешь кучу документов, там ты оставляешь заявление. А какое заявление ты оставляешь? Вот, например, люди, которые снаружи, они могут прийти в милицию здесь, и там им выдадут эту бумажку, заявление, где а где бросить это заявление людям, которые внутри, неизвестно. На блокпосту, естественно, никаких бумажек нет. Значит, ты сидишь, корябаешь от руки. Я, Мария Ивановна, там со мной дети, и челядь и прочее. Прочее выпустите нас, пожалуйста. Дальше ты приезжаешь второй раз на блокпост получить эту бумажку. Увеличиваешь еще раз опасность. Потом ты в третий раз приезжаешь на выезд. То есть опасность для жизни увеличена в три раза. Просто самой поездкой на блокпост. Дальше мы говорим о деньгах. Нужно иметь деньги, чтобы доехать до блокпоста, потому что общественный транспорт за 3 копейки, там, за 10 гривен не ходит. Значит, ты берешь такси. Учитывая, опять-таки, опасность этой поездки, такси может стоить там 300, 500, 600 гривен туда и обратно. Ну, когда у тебя есть дети, которых нужно кормить, а денег нет, или вот поехать за 500 гривен, съездить, попытаться оформить пропуск, и совершенно непонятно, оформить тебе его или нет, то что ты выберешь? Ответ очевиден. Ну да? вот финансовый вопрос, конечно, деньги, да, но а таксисты не боятся, они едут. Вот между блокпостами они курсируют. Ну, таксисты тоже есть финансовые вопросы, им нужно кормить своих, свои, семьи. свои семьи, да, поэтому да, храброго таксиста найти, в общем, можно. А вот вопрос денег, я бы как раз хотела, вот тут, знаете, я столкнулась, вот первый раз я с этим сейчас столкнулась, значит, в Луганской области есть некоторое количество а, семейных детских домов, как у нас, будинок семейного типа, да, Значит, где родители приемные, фактически это не приемные родители, а воспитатели, которые получают от государства некую зарплату как воспитатели, а дети и получают деньги от государства на э, детей. Это называлось программа Деньги ходят за дитиной. Так? Вот таких семей осталось в Луганске, в Луганской области сейчас на неконтролируемой Украиной территории. Их осталось семь. детей, ну, сейчас точно не скажу, порядка 40. Значит, эти дети граждане Украины, они государственные дети. С этим никто спорить не будет. Вот они не получили никто ни единой копейки никаким образом. Как эту проблему решать? Я не знаю. Более того, никто никогда не позвонил, чтобы спросить дети государства Украины, а вы живы? Может быть, вас вывезли? Может, вы уже где-то на Украине живете? Может, вы живете в России? А может, вы все уже умерли? Никто. Вот вот сейчас показывают мальчика из детского дома. Его зовут Юрочка. У Юрочки очень тяжелое заболевание, оно называется э, фенолкитанурия, И ему э, нужен препарат постоянно принимать, которого там нет. Препарат стоит довольно дорого, по-моему, 80 тысяч гривен на год. Тетрафен он называется. Сейчас завозят иногда какие-то волонтеры из России. В любой момент это может закончиться. Ну, вот. Юра говорит, что ему нужен тетрафен. Давайте решать, каким образом это можно э, решить э, эту проблему. То есть а волонтерские организации. Есть могут, вещи, которые могут волонтеры доставлять. сделать не могут. Не могут, да? Ну, например, могут международные ну, организации. Дим, ну, например, вы, вы отважитесь возить психотропные препараты в психоневрологические интернаты. Каким образом тогда доставить? Я не знаю. Вот вопрос, да? Вопрос, который должен решаться на уровне государства. Понимаете, в чем дело? Наверное, Тут даже если сбрасывать их с самолета вот на парашютах, как это во время войны делали, да. то самолеты сбивают. Вы же знаете, что авиация не летает. Вы знаете, да? я думаю, вот давайте посмотрим еще один сюжет. Cześć, kiechał, Значит, это в одном из интернатов двое братьев находятся. Вот они поют, один поет украинскую песню, другой там поет потом русскую песню. Ну вот они даже поют по-украински. Они как граждане Украины. И они могли принимать участие в каких-то антигосударственных действиях? Мы не будем сейчас обсуждать, кто виноват. Тут все понятно, да, мы будем обсуждать, что делать. А вот что. А вот как делать? раз мы же не даем сейчас ответ на вопрос, что делать. Наверное, вот. засовывать гордость в одно место и, и любым способом пытаться договариваться по конкретным людям. Ну вот мальчик, вот ему нужен этот тетрафен. Ну договаривайтесь, но найти То есть телефоны, открывать какие-то коридоры для гуманитарных конвоев? Пользоваться, да? я не знаю, ООН, Международный комитет Красного Креста. Я есть и спросил про международные есть организации. Есть какие-то уважаемые международные организации, которые уважаемые во всем мире, которым есть доверие во всем мире, значит, можно действовать через них. Я собралась, я объехала все интернатные учреждения области, я собралась с них со всех сведений, что им нужно. Все в голос молят, нет психотропных препаратов, Дима. То есть у человека приступ психический, нечем указать. Нечем снять этот приступ. Я, я не врач, я, конечно, в этом там, не разбираюсь. да. Но ни один волонтер Давайте это так, не Давайте так: я, я понимаю, да. И мы с вами сейчас говорим, что мы не разбираемся, кто прав, кто виноват. Такова ваша миссия, как волонтера. Не разбираться. Вы видите людей, которым нужна помощь, и вы реагируете. Моя миссия, да? миссия как волонтера помогать тому, кому плохо. Правильно, правильно. Тогда нужно попытаться, какие вопросы нужно сформулировать и каким образом их решать, для того, чтобы это ну, была какая-то надежда на решение этого. Вот то, что я вам сказал, что даже если сбрасывать с самолетов, то с самолет самолеты туда не долетят, их сбивают. Договариваться. Один за другим. Договариваться. Самолеты будут сбивать. Договариваться. Любым способом. Вот, вот помнить про этого мальчика Юрочку, которому нужен этот несчастный тетрафен да. Вот помнить про него и договариваться. Вот по конкретному человеку договариваться. С помощью международных миссий. С помощью да, международных могут... миссий. С помощью, ну здесь есть люди, которые, наверное, знают людей там, но это не, не на моем уровне, да. Ну, все как-то это, это состояние гражданской войны, говорите вы как хотите. В этом есть и какие-то свои плюсы. Все друг друга знают так или иначе, да. Ведь это же не нужно делать как акцию под желто блокитным флагом, ведь не об этом речь. Да, речь о том, чтобы доставить конкретному ребенку конкретное лекарство, без которого этот ребенок умрет, Дима. Вот его не будет. А так вот он радуется свету, солнцу, счастью. Вот какой он есть. Он же не понимает своего состояния, да? Ну, сними трубку, позвони там кому-то и скажи, я тебе привезу да? Ну, позвони ты отсюда, я не знаю. Ну, Россия помогает. Значит, убери гордость ради человеческой жизни. Позвони в эту Россию, скажи, ребята, можете оттуда завести, через Изварина, как угодно, да? Только так, я, я не вижу другого пути. Я не вижу другого пути. Но ведь это же, это же не, не, не мой мальчик, он гражданин не моей страны. Да, он, я это гражданин понимаю. Украины. Да? А, вот, Жить в семейных домах, Дима. Ну, вот как они. Вот, Сейчас они еще есть растут? возможность вывозить этих людей. вот. Ну, водить его сейчас, конечно, в связи с пропускной системой стало невероятно сложно. Просто почти невозможно, понимаете? И у меня вопрос, я не военный человек, я ничего там не понимаю, может, я скажу какую-то абсолютно вящую глупость, но почему нельзя на блокпосту поставить ноутбук, в который вносить фамилии людей? Ну, пусть без интернета, но в конце дня Виктория, сводить а вы, эти фамилии в один вы, список. вы, вот честно, да? вы на меня не обижайтесь, mm -hmm. вы идеалистка. О каких ноутбуках на блокпостах вы говорите? Вам я рассказывать историю? Маленькие. Подождите, давайте, если мы уже честно да, с вами да. говорим, да? Да. Вам рассказывать историю 29-го блокпоста, уничтоженного, 30-го блокпоста, 31-го? О, о каких ноутбуках вы сейчас девочка, говорите? Ну, а ну, при чем вот, здесь ноутбук? Да. Хорошо. Ну так вы сказали, значит, вот давайте ноутбук. Желательно вообще какой-то нормальный, цивилизованный, нет, контрольно. Дим, Знаете, я Дим. скажу так: контрольно-пропускной пункт, но ну, изварина поставить, чтобы оттуда колонны бронетехники не заходили. Дима, ну, правда? Значит, ведь? вот это то, что вне наших сил сейчас, да. да, мы это, к сожалению, понимаем. Да, я понимаю, что если бы не моя страна, все было бы давно по-другому и тихо, да, и каким-то другим способом люди бы договаривались. Мы, мы исключаем этот фактор. Я понимаю, что это фактор, который исключать нельзя, но мы его исключаем, потому что мы ничего вот тут сделать не можем. Я не очень Но, тем понимаю, не менее, вы сейчас сказали, что идет понимаю, гражданская почему война. Почему нельзя иметь под мышкой компьютер? на самом раз самом блокпосту. Ну, если его уничтожат, то вместе с компьютером, или его не уничтожат, тоже вместе с компьютером. Кому там помешает компьютер, в котором нет интернета? Не, ну компьютер подождите, это база данных, да, это интернет. Ну это... ты привези чистый, пустой компьютер, в который ты будешь только вносить фамилии выезжающих. Только в этом людей. проблема. Мы, это... с вот. сейчас, кажется, мы с вами сейчас, мы с вами сейчас формулируем, что нужно сделать для тех людей, которые Ну вот для выезда, Дима, нужно Ну чтобы не ездить на блокпост за, за пропуском. Ну ты внеси его в компьютер, да, а вечером ты сведи эти данные, и больше он у тебя не въедет, допустим. Потому что он у тебя есть компьютер, и ему скажешь, "Ты больше не видишь, ты выехал все до свидания, будь здоров". Ну, ну вот как? Там же ведь есть дети, которым нужны срочные операции. Мы вчера а, тайными тропами, там неважно как, когда-нибудь мы после всех действий сядем с вами за чашкой чая, может быть, я расскажу о чем-то. Мы вывозили семью. Мальчик уже сегодня госпитализирован в их да? А, в он, Киеве. В, да? в Киеве, да, вот мы довезли их. Ребенку по показана срочная операция. Маленький мальчик, восьмимесячный. Слава богу, мы его довезли. Вот сейчас нам решается вопрос, что с ним делать. Он же не один. Такие еще есть дети. Ну, ну пожалеете. Ну, пожалеете. Ну, ну, представьте, что это ваши дети. Но ведь ради своего ребенка ты любую гордыню уберешь куда угодно. Да? Ты будешь на брюхе ползти. Ты будешь ползти на брюхе, чтобы спасти своего ребенка. Но ведь это же дети Украины. Значит, за них тоже можно ползти на брюхе. Я бы поползла. Правильно. Вот мы Я же специально вас в эфир и пригласил, да, для того, чтобы, во-первых, обозначить проблему да. и, второе, все-таки попытаться понять, как ее можно решить. Я, вот я, я себе не, записал, я нужны, нужны, так, да. нужны ноутбуки на блокпостах. Ну, понимаете, может, это глупость. Мне скажут, о чем вы говорите вообще -то? это Не может быть, мы настолько... Нет, нужны, нужны все, все возможности, любой, да? которые ну, воз... нужно, нужно задействовать. Ну невозможно да? оттуда получить этот пропуск. И вы понимаете, что начинается? Люди говорят, нас специально здесь оставили, чтобы нас здесь все уничтожили. Понятно, что не специально, да? Понятно, что чья-то дурь. Но вот даже когда ты читаешь вот, разъяснение этот М-часовый порядок, ты видишь, что он написан для людей, Которые снаружи и которые хотят заехать. Вот это, это видно из текста. И там совершенно не подумано про людей, которые внутри и хотят выехать по разным причинам. Ну, сделай ты хотя бы для инвалидов, но ну, там есть лежачие больные. Ну, ну, кто хочет уехать. Ну, сделай ты хоть. Вот, вот если другая сторона будет препятствовать, тогда можно будет вести разговор на другом уровне. Да? Пока никто не препятствует выезду. Никто не препятствует выезду. Давайте так, базы данных, то есть компьютеры на блокпостах. Ну, я не знаю, да, это не военный ну, ну, человек, вот... да? да. Мне, кажется, <laughs> мне кажется, да, и записывает любовь. Ну, мне кажется, логично, да. И а, участие международных организаций. Участие международных организаций абсолютно а необходимо. Некие гуманитарные конвои по договоренности между сторонами. Конечно. Конечно, с, гарантии, с гарантиями с, доставкой, с, доставкой, с, доставкой до места. с гарантиями с гарантиями что эти психотропные вещества будут попадать по назначению это ведь тоже серьезный вопрос да это правда? психотропные вещества они, это не наркотики да это, это не наркотики Аминозин, например это не наркотическое вещество это психотропное вещество но ну, насколько мне известно да? и собственно говоря кайф от него нет не словишь, да, если мы говорим об этом, да, ну, как-то придумывать. И точно так же возможность выхода вот этих людей или перевоза их, если они не транспортабельные, на территорию остальной Украины. Ну, вы понимаете, лежащая бабушка, вот как она может доехать и заказать себе пропуск? Ну, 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 Дим, ну о чем речь? Ну, ну это исключено, да? Ну, или же Вы знаете, я вчера разговаривал, вы были в, в радиоэфире, да, я разговаривал да. тоже с волонтерами, они говорят, что э, даже из зоны боевых действий людей чуть ли не на коленях приходится уговаривать, чтобы они оставили свои дома. И уехали. Это страшно Это... сложно, Дима. Это безумно сложно. Потому что, вот смотрите, у меня есть пример. Приемная семья. Да. Да. семья с да? Приемная семья с семьей детьми. Они выехали сюда. И им пришлось вернуться обратно, потому что их заставили платить за электричество по государственным расценкам, а не по расценкам для частных людей, там, где они жили. Они вернулись обратно в свой замечательный чудесный дом, в маленький городок, в котором более-менее не стреляют. Сейчас они опять хотят выехать и боятся, не знают. Виктория, ну, мы с вами заставаю. поставили вот сейчас такие огромные знаки вопроса, но это означает, что а, эти э, эти проблемы нужно решать, необходимо это делать, Без и причем срочно. Спасать тех людей, которые а, гражданское население, да. Ну, детей. Ну, детей ну, давайте да. исключим детей, детей хотя бы. Спасибо большое вам. Спасибо за вашу волонтерскую работу. Э, и, за то, что, да, и за то, что вы ну, тоже помогаете. Я да. бы хотела сказать еще спасибо всем украинским волонтерам, потому что на них держится вообще все. Все держится на волонтерах. Все абсолютно. Я с ужасом вижу, что почти нигде нет государства. Мне очень жаль. Дякую. С нами в эфире волонтер Виктория Ивлева. российский волонтер. Фотохудожник, фотожурналист. И наступное включение студии ТВА о 15.30. До встречи.